4.30 мы едем путешествовать по стартапам. Дальше Саня Лавика. И дальше Пахуемо, у нас... по у Кайли Она маленькая, тому можно просто вылезть, за которую можно брать с собой до лета. Американские библиотеки освобождают свои полки от бумажных старых книг. И теперь есть все это в электронном формате. Так, ну а також мы продолжим осполкование с Евгеном, який будет представлять да, так и дозволить вам дуже легко та швидко знайти потрібне найти найцікавіше на мапі світу. Євгеній Плахой – СЕО одеської компанії Capable Beats. Команда є розробником додатку Vapor. Це туристичні карти 24 країн світу, які працюють як в онлайні, так і в офлайн режимі. Какую сумму ты вложился для того, чтобы все же твое приложение, так сказать, получило жизнь и сердцебиение? Ну, продукт такого уровня, который представляет себя Vapers, с тем количеством оффлайн-карт, маршрутом и так далее, такой продукт где-то стоит порядка 100-120 тысяч долларов разработки. А цель инвестора ты? Это наши средства, возможности и все остальное. Uh -huh. Мы приняли для себя стратегическое решение не работать с, инв... с инвесторами. Uh, Взгляд офлайне. Как работает система? То есть как у нас находится потребность точки точкой на карте? Ну, на самом деле в iPhone встроена так называемый A GPS, который предполагает позиционирование, определение местоположения телефона в пространстве. Uh, он не работает не по спутникам, он ориентируется по активным Wi-Fi точкам и в том числе uh, по... Uh, базовым станциям мобильных операторов. Разными методами, триангуляции и по а, уменьшению с, мощности сигнала между Wi-Fi точками определяется с точностью плюс-минус от 5 до 20 метров а, точность положения телефона в зависимости от плотности каких-либо источников беспроводных сигналов в этой точке. Я вижу, реально, ну, много уже путешествовал, многое повидал. Скажи, какие все же города, на твой взгляд, являются самыми комфортными для перебивания в них? Ну, на самом деле, если вот такой личный вопрос, да, то я считаю, что комфортен и комфортно может быть не в каком-то конкретном городе или какой-то географической точке, а скорее с кем ты туда едешь. Ну, то есть, когда я еду туда со своей любимой девушкой, то мне будет комфортно и, не знаю, в Грибовке, которая в 10 километров от Одессы, и в Амстердаме. Добро, мы зараз будем еще знакомиться из оффлайн офлайн картами и додатками, которые позволяют також дуже швидко на місцевості. Ну, наприклад, City Maps to Go. Це дійсно подробиці усі карти, які ви можете вмикати и находить будь-які как раз и шляхи, и при этом медицины, которые вам нужны, хоть даже ресторан. А вот Трюйпосы Travel Guide показывает 8000 направлений и включает краткую информацию про страну, город, также имеет офлайн карту говорит про базу отелей более таких, так сказать, активных и жизнедеятельных, плюс рестораны, магазины, достопримечательности, в общем, тоже очень полезная штука. Если вы желаете поменьше роботов и программ, и побольше Живого спілкування, ну начебто живого, тобто якраз інформативного та при цьому ще емоційного, то ви можете додати а, до свого смартфона ще один додаток під назвою Рістай він дозволяє не тільки дивитися маршрути, але й там будуть поради туристів, які будуть власноруч писати у додатку, куди краще поїхати з ким треба познайомитися. Наприклад, а от здесь есть приложение приложення якраз спеціально для меня, поскольку в Європі, на мой взгляд, сложно все ж прорабатывать прорабатувати маршрути. Іменно здесь находится Rail Planner M приложение для путешественников именно специфически по Европе. А, и они э, в основном пользуются поездами. И вот тут можно найти легко ближайшую станцию, график отправления поездов. Слухина, а кроме своего додатка, ты же его юзаешь також, правда? Так. А какие еще можешь отзначить, какие тебе подобаются Uh, ну, с точки зрения путешествий я активно пользуюсь Yelp и Foursquare, который позволяет получить более не менее честные отзывы о заведении yeah. и uh, посмотреть uh, рейтинги этого заведения. В принципе, вот именно для путешествий это, наверное, две-две основные... Ну, booking.com, конечно же, mm -hmm. там... Uh, Air сканер, uh, uh, Sky Scanner, точнее для покупки авиабилетов и прочее. Mm -hmm. Ну, то есть там целый пак на самом деле продуктов, которые мне позволяют там, быстро, комфортно путешествовать и планировать uh, путешествия на своем телефоне или на iPad. Не особенно вставая. Женя, скажи, будь ласка, лампочку специально подготовил до нашей программы? Да, я специально заказал у компании Puma. Эту футболку. Тут, тут, как бы, я боявся, тут написано Turn Me On. но, к сожалению, не попадала в камеру. <реклама> <реклама> тепер ну, все я заказував маленькую лампочку і большую надпись, вони все перепутали, і получилась больша лампочка і маленька надпись. <реклама> ну, клю, головне, великі думки. Величезно подяку тобі за те, що пройшов, просто все розповів. І дійсно, тепер ми можемо зорієнтуватися, будь де у якому місці ми тепер не зупинилися. Дійсно, ми тепер не будемо губитися у Братиславі. Надіємося! І далі у нас. будет миниатюрная калиминок, которая действительно по фейлу одевалась в детских магазинах. Так, також мы будем общаться еще до американских библиотек, которые уже заменяют паперовые книжки на электроне. Ну а також додамо питання, на яке вы отвечаете во время викторины и получите призы, подарунки, поцелунки и наикращий настрой. И это все в онлайне М1, поэтому будьте с нами, сейчас наслаждайтесь хорошей музыкой. До встречи через час.